Привет, дорогие друзья! Очень рада видеть вас у себя на канале. Мы сегодня будем говорить с вами о разнице в терминах HR-рекрутер, внутренний рекрутер, внешний рекрутер, кто такой кадровик, кто такой хедхантер. И для того, чтобы разобраться в этих всех терминах, нам потребуется послушать историю каждого из этих людей. Казалось бы, что рекрутеры, хедхантеры, кадровики, они все имеют дело с персоналом, конечно же. Но почему же не назваться одним термином? Нет, не все так однозначно. Как бы вы ни относились к людям, которые влияют на принятие решений о вашем трудоустройстве, спросите изначально у них, какова их должность, и проясните для себя их роль внутри компании. Внешний рекрутер или иногда сотрудник кадрового агентства осваивает подбор с нуля, тренируется на живых ситуациях и очень бесперспективных клиентах. Первую вакансию обычно закрывает через пару месяцев, после чего сразу же чувствует себя гораздо увереннее и почти профессионалом. Спустя 2 года рекрутер кадрового агентства чувствует, что уже как минимум половина населения этой страны побывали на его собеседованиях. Способен провести 50 собеседований в день, после чего самостоятельно добраться до дома, а на следующий день прийти на работу в 6 утра для того, чтобы подготовиться к следующим 50 собеседованиям. Этот человек изумляется, если кто-то не помнит наизусть детали своего резюме за последние 10 лет. Знает, что самый надежный кандидат обязательно использует малейший шанс завалить собеседование с заказчиком. Устраивая личную жизнь, требует, чтобы на первое свидание кандидаты приходили с резюме, а управляемость потенциального мужа проверяет просьбой заполнить анкету на 6 листах. В личном разговоре с друзьями в ответ на предложение встретиться завтра может внезапно ответить: в случае положительного решения я вам перезвоню. Мечтает продать себя в компанию заказчика на должность внутреннего рекрутера. Корпоративный рекрутер или внутренний, он же специалист по подбору персонала. Чаще всего это особа женского пола. И, как правило, до этого она уже успела поработать в кадровом агентстве. И первые 2 месяца она пребывает в уверенности, что сделала блестящую карьеру. Снисходительно и свысока общается со всеми девочками из кадровых агентств и со своими бывшими коллегами в том числе. Хотя порой она не справляется со всем объемом работы без их помощи. Она уверенно проводит собеседования с секретарями и продажниками, но не любит искать айтишников и юристов, потому что с ними довольно трудно общаться. Заветная мечта – подобрать нового руководителя для HR-отдела. К концу первой минуты собеседования такая девочка уже понимает, что кандидат не подходит, но потом стоически беседует еще минут 15 только для того, чтобы не портить имидж компании. После испытательного срока она внезапно обнаруживает, что априори она виновата во всех кадровых проблемах компании, и об этом ей каждый день напоминает любимый руководитель. Она умеет проводить собеседование, не выходя из состояния полудремы, и при этом кивает точно в такт репликам соискателя. Она точно знает, что самые лучшие кандидаты все равно устроятся в другую компанию, и не теряет оптимизма и надеется стать HR-директором. Кадровик обычно уверен, что именно он занимается самой важной работой в HR-отделе, потому что документ всегда важнее человека. Вся эта адаптация, мотивация – это все для отвода глаз. Кадровик фанатично использует унифицированные формы кадрового учета, несмотря на их официальную отмену. Он может объяснить, чем кадровое дело отличается от HR-менеджмента, подчеркивая приоритет кадрового дела. Он не любит, когда его называют бюрократом. И это единственный человек в компании, который точно знает количество сотрудников в этой компании. И иногда он по секрету рассказывает об этом генеральному директору. Не хуже юриста кадровик может объяснить, какие права есть у работника, но прекрасно понимает, что день, когда он поделится этой информацией, станет его последним рабочим днем. Перед проверкой и различными органами он становится суеверен, постится, вспоминает студенческие приметы, и если проверка прошла в
вдруг неудачно, то знает, что харакири – это самый бесполезный способ покинуть компанию. Как-то так. Менеджер по персоналу или HR Generalist – этот гадкий утенок современного менеджмента способен в одиночку занимать целый отдел. Он знает, как оформить кадровые документы кое-как, может чуть-чуть адаптировать, немножко обучить, капельку аттестовать и даже слегка уволить. Менеджер по персоналу знает о людях много такого, чего даже не знают психиатры. Может объяснить, чем отличается HR-менеджмент от кадрового дела, подчеркивая приоритет HR-менеджмента. Он легко находит общий язык с отделом продаж, но часто на ножах с бухгалтерией из-за постоянных растрат на поддержание микроклимата в компании. Раз в квартал терпеливо объясняет генеральному директору, почему нельзя просто всех выгнать и набрать новых. Поручение организовать корпоративный праздник, например, воспринимает как изощренные унижения. И потому что третий по счету корпоратив с бумажными колпаками и дудками обычно заканчивается увольнением его организатора. Он знает точно по памяти терминов из всех профессиональных областей, но не помнит, какой к чему относится. Долго пребывал в уверенности, что корпоративная культура – это чтобы не ругались. В глубине своей души он обижается, когда работники замолкают при его приближении, но старается не подавать виду. И иногда завидует другим сотрудникам, потому что они могут позволить себе говорить о компании и о руководстве то, что они на самом деле думают. Headhunter презирает поточный рекрутинг, поэтому свысока смотрит на его представителей. Может часами рассуждать о разнице между headhunting и executive search. Считает себя знатоком человеческой психологии и элитным специалистом, но при этом выполняет примерно 1 заказ из 5, о чем дальновидно умалчивает. Он обладает высоким социальным интеллектом, хитер, изворотлив, цинично во многом и почти умеет разговаривать на английском. Профессиональный триумф – это успешный хантинг собственного бывшего руководителя в свою только что открытую хедхантинг-фирму. Рассматривает семейную жизнь через призму хедхантинга и не сомневается, что увести можно кого угодно и когда угодно, и поэтому старается принять заранее любые меры. Рассказывает, что свое призвание почувствовал еще в детстве, когда успешно схантил бродячую собаку. Предпочитает не рассказывать о реакции своих родителей на первую профессиональный успех юного гения. Директор по персоналу или HR-директор достиг вершин карьеры и уже не совсем понимает, что делать дальше. Он искренне считает себя хорошим руководителем, и HR-директор уверен, что стоит только ему уволиться, как в компании все развалится. Поэтому после самоликвидации обычно он недоумевает и разочаровывается. Он искусственно культивирует в себе оптимизм, позитивное мышление, мечтает войти в состав совета директоров и надеется, что совсем скоро поймет, как устроена компания. Он боится только генерального директора. Гордится своим словарным запасом, часто употребляет такие слова, как миссия, ценности, тимбилдинг и тайм-менеджмент. Предпочитает не объяснять подчиненным значение других более сложных слов, например, такие как SWOT-анализ или же дебрифинг. Он считает это сакральным знанием. На самом видном месте своего рабочего стола он держит ни разу не раскрытую книгу об актуальных тенденциях зарубежного HRM. Ну что ж, позиция эта очень интересная и очень высокопоставленная, но, к сожалению, некоторые HR-директора не знают, куда дальше двигаться, и именно из-за этого они уходят из одного места в другое, только потому что где-то условия работы и заработная плата немного выше. Спасибо, что посмотрели, спасибо за внимание. Я знаю и могу быть точно уверена, что теперь у вас появилось хотя бы легкое понимание, чем эти все должности отличаются, и как будет здорово, если вы сможете разобраться на одной из этих должностей, будучи именно там. Подписывайтесь на мой канал, ставьте палец вверх, а если вам совсем не понравилось, то ставьте палец вниз. Хорошего вам дня, всех люблю, бай-бай!